просят, что это одна семья. Кружочком стало. Вокруг песка жил. Да. Ему день рождения, они ходят на работу. Эй, они бывают. Ой. Она ручка. Она машет ручку, снимайте. Да, Она передает привет. Передаю привет всему своему народу. На Белом море отдыхать. Классно и здорово. Карелия снится, будут сниться с этих пор остроконечных елей ресницы над голубыми глазами озер.
Тихонько, тихонько. Вот так, молодец.
улов. Сначала в одно ведро, потом обратно. И наслаждался опять и опять. То есть рыбалка удалась? Только первый раз не поймали. Да? А знаешь почему? Почему? Потому что мы близко закидывали, Угу. а близко рыба боится заходить. Она понимает, что там рыбаки стоят. Понятно. А когда далеко, она понимает, что они не стоят уже. Понятно. И ловится. Ага. Вот сейчас мы закинули далеко и поймала, видишь? Ага. Только сорвалась 3 раза. Только сорвалась 3 раза. Да ты что?